Всем привет! Сегодня готовим невероятно вкусный тертый лимонный пирог или лимонное печенье. Готовится быстро и очень просто. Эта выпечка с насыщенным лимонным вкусом никого не оставит равнодушным. Вы только посмотрите, какой пирог получается изумительный. Здесь невероятно вкусное, очень нежное тесто и совершенно потрясающая лимонная начинка. Съесть кусочек такого пирога с чаем – это настоящее наслаждение. Обязательно приготовьте и попробуйте. И для того, чтобы приготовить это очень вкусное лимонное печенье или лимонный пирог, мне понадобится для теста 450 граммов муки, 250 граммов сливочного масла, я его только что достала из морозильной камеры, 2 яйца, у меня здесь яйца крупного размера, 150 граммов сахара, я использую светлый тростниковый сахар, можно использовать любой, 60 граммов сметаны, щепотка соли, 10 граммов разрыхлителя для теста. Также в тесто буду добавлять 1 чайную ложку экстракта ванили, можно заменить ванильным сахаром. И сегодня у нас очень вкусная лимонная начинка, и для нее мне понадобится примерно 3 средних лимона. Вес лимонов у меня около 300 граммов. 150 граммов сахара, я также использую тростниковый, можно использовать любой. И немного загущу начинку крахмалом. Здесь у меня 1 столовая ложка крахмала. В миску разбиваю яйца. Добавляю сахар, соль, чайную ложку экстракта ванили и добавляю сметану. Тесто готовится очень легко и просто. И теперь хорошо все перемешиваю венчиком. Получилась вот такая масса. Слишком сильно взбивать ничего абсолютно не надо. В миску просеиваю муку. Также добавляю разрыхлитель для теста. Просеиваю. Хорошо все перемешиваю. И теперь на крупной терке я натру масло. Масло я обваливаю в муке и натираю на терке. И также масло слегка перетираю с мукой. Сейчас масло я перетираю с мукой, чтобы получилась такая однородная крошка. И теперь сюда я вливаю яйца с сахаром и со сметаной. И замешиваю мягкое тесто. Слишком долго вымешивать это тесто не надо. Просто хорошо все соединяем. Посмотрите, тесто я собрала в 1 ком. Тесто получается вот такое, очень нежное. Можно сказать, на грани липкости. Я не хочу сюда уже добавлять муку. Меня как раз такая консистенция вполне устраивает. Видите, тесто совершенно не прилипает к рукам, но вместе с тем оно очень нежное. Сейчас тесто я разделю на 2 части, но не равные части. А примерно отделю 1/3 теста. Сейчас тесто я положила в чистые пакеты, и большую часть теста я отправляю в холодильник, а меньшую часть теста я отправляю в морозильную камеру. И займемся приготовлением начинки. С лимонов надо снять цедру. Снимаем аккуратно, только вот эту желтую часть, так как белая горчит. Аккуратненько снимаем со всех лимонов. Посмотрите, сколько цедры лимона у меня получилось. Сейчас будем измельчать лимоны в блендере. Но перед этим с лимоном надо снять всю вот эту белую часть. Срезаем прямо до мякоти. Если вы этого не сделаете, начинка будет горчить. Разрезаю лимон на кусочки и отправляю в блендер.
Конечно, когда режешь лимоны, слюнки так и текут. Я думаю, у вас через экран, наверное, тоже передается это все. Подготовленные лимоны измельчаю в блендере в кашицу. Измельченные лимоны я отправляю в сотейник. Добавляю сахар. Хорошо все перемешиваю. Сразу же сюда я добавляю и крахмал. И теперь эту смесь надо довести до кипения. Также в сотейник сразу добавляю и цедру лимона. Когда смесь закипела, даем ей повариться еще буквально минуту, чтобы она немного загустела. Посмотрите, получается вот такой очень красивый лимонный джем, лимонная начинка. Посмотрите, начинка у меня загустела, стала вот такая. И я снимаю ее с плиты и охлаждаю. Выпекать печенье или пирог я буду вот в такой форме. Размер у меня 38 на 24 сантиметра. Застелила пергаментной бумагой. И сейчас я беру пергаментную бумагу, выкладываю сверху на нее тесто из холодильника. Сверху на тесто я выкладываю еще слой пергаментной бумаги. И буду раскатывать тесто через бумагу по размеру моего противня. Когда раскатываешь через пергаментную бумагу, не надо использовать лишнюю муку. Это очень удобно. Когда надо, бумагу можно немного приподнять и тесто подправить. Я раскатала тесто по размеру моей формы, моего противня. Посмотрите. Самое главное здесь контролировать толщину, чтобы она везде получилась примерно одинаковой. Видите, у меня вот такая толщина теста. Тесто сейчас уже подтаяло и очень легко раскатывается. И переношу тесто на противень. Сейчас на слой теста я выкладываю лимонную начинку. Она у меня уже полностью остыла. Посмотрите, какая красивая получилась и невероятно ароматная. Начинку ровным слоем распределяю по тесту. Начинку распределила ровным слоем. И сейчас из морозилки я достала еще один кусочек теста, второй кусочек теста. И натираю на крупной терке. Натерла немного и сразу начинаю распределять. Можно натирать прямо сверху над пирогом, но мне кажется, так удобнее, так более равномерно можно распределить тесто. По желанию сверху можно присыпать все миндальными орешками. У меня здесь миндальные лепестки, они не обжаренные. Я просто вот так вот сверху присыпаю. Мне очень нравится именно вкус этого печенья вот с миндальными орешками еще сверху. Орешки не обжаренные, как я сказала. Они, когда будут выпекаться, они обжарятся. Здесь у меня примерно 20 граммов орешков. И сейчас всю эту красоту я отправляю выпекаться в хорошо разогретую до 190 градусов духовку. Примерно на 25-30 минут. Конечно, вы смотрите по своей духовке. Пирог у меня уже готов. Выпекался он ровно 30 минут. Посмотрите, какой красавец получился. Аромат стоит просто божественный. И сейчас я оставлю пирог немного остыть. Минут на 10-15. Конечно, если удастся удержаться и не попробовать его еще горячим. Когда пирог немного остыл, я разрежу его на порционные кусочки. И у меня получится такое вкусное лимонное печенье. Сверху я все присыпаю сахарной пудрой. Друзья, посмотрите, какая красота получилась. Можно сказать, что это и тертый пирог, можно сказать, что это и лимонное печенье. Но, безусловно, оно очень вкусное.
Я сейчас попробую. И вы знаете, обычно вот в такой выпечке я люблю краешки. Но здесь такая вкусная начинка, что хочется съесть серединку. Этот пирог, про который можно сказать, что он просто тает во рту. Здесь нежнейшее тесто, очень нежное, песочное. Я всем рекомендую, обязательно приготовьте и попробуйте. А именно еще из-за вот этой потрясающей начинки. Здесь такой лимонный аромат, такой лимонный вкус. Приготовьте, вы не пожалеете. Это просто безумно вкусно. Я желаю всем приятного аппетита. Ставьте лайки, пишите комментарии. Делитесь этим новым видео с вашими друзьями. Подписывайтесь на мой канал Люда Изикук «Позитивная кухня». Всем пока!